we yeah. Вітаю вас в ефірі першого національного про головне програма, що робить події зрозумілішими. Свіжий рейтинг політичних уподобань українців від центру розумкова з ДУА симпатиків партії Україна вперед за три тижні побільшало вчетверо. У інших учасників перегонів без помітних змін у парламент проходять регіони, батьківщина, «Фронт змін», удари і «Комуністи». Україна вперед очолює Наталія Королевська, яка нещодавно залишила лаву опозиційної батьківщини. Про причини цього соціологічного дива і сам проект говоримо із членом політради партії. Україна вперед. Дмитром Співаком. Вітаю вас. Здравствуйте. Отже, поки опозиція намагається об'єднатися, партія Україна вперед і лідер вирішили йти в самостійне плавання. Ви що критично налаштовані до ідеї спільного походу опозиції на вибори? Чи, власне, до опозиції себе не відносите? Я думаю, що цей вопрос нужно, з вашого дозволення, розбити на несколько составляющих. Первое. Сегодня те, кто называют себя оппозицией, те, кто присвоили себе флагман быть главными оппозиционерами в стране, уже не первый год заняты одним, да, перед очередными выборами, дележом очередных партийных списков. Все это происходит из года в год, и сегодня страна, и каждый человек, живущий в Украине, сегодня отдает себе отчет что, наверное, мы сегодня находимся перед тем рубиконом, когда необходимы даже не точечные реформы в той или иной степени, даже не какие-то э, точечное реформирование той или иной отрасли экономики. Сегодня стоит вопрос гораздо глубже. Сегодня необходимы кардинальные изменения в стране и с точки зрения э, создания новой экономической модели, и с точки зрения появления, наверное, и наконец смены политической элиты, о которой тоже так много говорят. Поэтому в отличие от э, тех, кто э, пытаются сегодня монополизировать право быть оппозицией, партия «Украина вперед» своими реальными действиями и реальными а, теми планами, которые, о которых мы заявляем, двигается в правильном направлении. И именно поэтому, наверное, мы сегодня получаем ответную реакцию из общества и получаем. с каждым днем мы ощущаем вот эту поддержку людей. В чем еще есть коренное отличие? Первое. Кто бы когда ни декларировал о том, что необходимо, необходим диалог с гражданским обществом, все это остается болтовней все это остается в предвыборных обещаниях. Сегодня Наталья Королевская и то, та команда, которая сегодня формируется, предложила реальную, не просто площадку для дискуссий региональным лидерам общественного мнения. Сегодня предложена политическая площадка для реализации вот этой новой модели экономической реформы. Поэтому то э, чудо, как вы назвали, э, социологическое, которое мы наблюдаем э, сегодня, думаю, что э, имеет под собой реальную основу. Мы сегодня э, создаем новую экономическую модель стратегического развития Украины на ближайшие годы вперед. Сегодня это обсуждается в каждом регионе, с каждым человеком, с каждым гражданином Украины, кто сегодня выражает заинтересованность принять участие в обсуждении этой программы. И скоро, буквально в конце мая месяца, совокупная программа будет представлена на суд общественности в городе Киеве. Добре, і все-таки, щоб я зрозумів, щоб зрозумів глядач, партія Україна вперед себе позиціонує як опозицію, як провладну політичну силу чи як третю силу. Почему это... мы маем именно так сприймати э, эту партию? Сегодня партия Украина вперед, а, совершенно очевидно, является оппозиционной силой к действиям нынешней власти. Сегодня партия Украина вперед является собой альтернативную политическую силу, совершенно с другими идеологическими взглядами на построение государства Украины как такового. Э, посмотрите, что сегодня происходит не первый год в отечественном политикуме. Партия регионов поглощает сильную Украину. Батькивщина поглощает Яценюка. Вы только вспомните, сколько, сколько в адрес друг друга было произнесено негативных так сказать, слов. И со стороны руководства Батькивщины в адрес Арсения Яценюка. И со стороны руководства фронта ЗМИН в адрес Батькивщины. Поэтому нынешнее их так называемое объединение, это не что иное, как обычная технология очередной обман избирателей. Потому что знаете, когда сегодня многие во фронте ЗМИН говорят нет, нет, мы не сливаем мы так вот только чуть чуть сейчас немножко выйдем с партии зайдем в совместный список потом разойдемся общие фракции и так далее вот видите даже вы улыбнулись и сегодня граждане украины понимают что их в очередной раз пытаются обмануть уже сегодня тем политикам, которые неоднократно уже были и во власти, и в оппозиции, которые неоднократно своими действиями давным-давно себя уже дискредитировали, сегодня, думаю, доверие со стороны людей будет я идти как Дмитро, тому, Я посмехнулся, Дмитро, потому что я сгадал историю поглинания, злетел в час парламентских выборов, других выборов. То есть это уже да. было? Это история, так. Да. А какие гарантии есть того, что, ну так само, как сильно Украина не у партии регионе и партия Украины вперед не выполняется и представники не выполняются после парламентских выборов у партии влады Я думаю, что главный аспект, который можно сегодня смело говорить как гарантия того, что подобное не произойдет, это сам принцип формирования партии "Украина вперед". Вы сегодня видите, что. А... Наша политическая сила формирует свою команду, своих кандидатов на будущие выборы э, только в среде гражданского общества, то есть только в среде тех, кто своими реальными действиями в том или ином регионе уже не первый год защищает права избирателей, защищает права граждан Украины. Это касается афганцев, чернобыльцев, представителей малого и среднего бизнеса. Но ну, сколько Майданов люди прошли вместе? Сегодня партия Украина вперед дает возможность вот этому, так называемому, социально-политическому лифту. Аккумулятор... И люди, и люди Аккумулятор... новые люди, факторизию. новые лица, которые сегодня хотят, а не просто войти в политику, а хотят активно войти в политику для того, чтобы реализовать вот свои новые взгляды, конечно, ни о каком поглощении теми или иными партиями даже вы не помышляют. Вы сами, пане Дмитро, вышли из лав Батьковщина. Так, если до вас будут приходить члены партии Батьковщина на местах, какие-то усередки, вы что, их не будете принимать до себя? Сегодня этот процесс развивается по всей стране. Именно потому, что мы с вами и начали эту программу со следующего, что сегодня Батьковщина превратилась в самую законсервированную политическую силу. Там годами не меняются одни и те же лица, там годами не происходит процесс созидания. Любая политическая сила, не имеющая процесса созидания, обязательно идет к своему разрешению. И все, что мы сегодня наблюдаем, это очередные спекуляции на имени Юлии Владимировны Тимошенко, никаких конкретных действий, кроме дележа, список, дележа очередного списка, мы тоже не наблюдаем. Я считаю, что это путь в никуда, это путь в тупик. Поэтому по всей стране, и в Одессе, и во Львове, и в Донецке, и в Виннице, и в других регионах страны, а, очень много а, тех, кто были сторонниками партии Батькивщина, члены партии Батькивщина, руководители региональных отделений партии Батькивщина понимают дальнейшую бесперспективность это своего нахождения. Это наибольшая политической силы, начиная от перехода в парламентские фракции, завершающие просто выходом членов зла лав этой партии. И все-таки, пане Дмитро, на выборах вы будете координировать усилия с кем-то, с альтернативным так само ударом, или с а -а -а. комитетом опоры диктатуры все-таки, или с партией регионов? Чи будете вот так вот самостоятельно идти до конца? Да, но ну это удачная шутка про возможную координацию наших действий с партией регионов. Я принимаю это только как шутка. А на самом деле координировать свои действия по защите голосов Полученных на выборе, на выборах мы, безусловно, будем со всеми партиями, со всеми политическими силами, кто сегодня понимает тот момент исторический, который происходит сегодня в Украине, и кто сегодня понимает, насколько важны сегодня выборы э, в осенью 2012 года. Я думаю, что координация своих действий и те или иные слияния, о которых мы с вами говорили, это, как говорят в Одессе, две большие разницы. Зрозуміло, наша Україна, українська партія, єдина Україна за Україну, вперед, Україна, і... Україна вперед. Україна вперед. Як народилася ця назва? Враховуючи таке різноманіття дуже близьких назв, які вже існували, деякі проекти вже відходять в історію і залишилися там. Я думаю, что э, Украина вперед ⁇ это сегодня не просто и не столько название нашей политической силы, сколько это философия и стремление к действию. Рождение этой, э, этого названия произошло совершенно э, таким, э, я бы даже сказал, цивилизованным и естественным путем. Вы знаете, что уже более полутора лет существовало гражданское э, движение вперед в которые входили огромное количество общественных организаций со всех регионов Украины. Это те люди, кто и в Киеве, и на Майданах других городов выступали и выступают против действий власти, направленных и на узурпацию своей собственной власти, и на уничтожение сегодня людей. И когда Наталья Королевская возглавила партию, то появилась инициатива со стороны общественных организаций, со стороны региональных лидеров общественного мнения, чтобы в названии партии было вот это вперед. Поэтому совершенно очевидно, когда мы говорим Украина вперед, потому что назад-то уже пути нет. И знаете, Великий Черчилль говорил, что а, преодоленные трудности ⁇ это наши с вами реализованные возможности. Поэтому а кто говорит, что будет легко? Но сегодня это необходимо делать, потому что власть заигралась. Власть сегодня заигралась. Заигралась со своими социальными подачками которые она называет социальными инициативами. Сегодня перестраивать надо всю систему. Ведь мы с вами никто из политиков сегодня не говорит о глубоких, глубинных изменениях, которые сегодня должны быть. Сегодня кто-то вспоминает о таких проблемах, как туберкулез, о таких проблемах, как бездомная программах. Скажите, пожалуйста, сегодня кто-то говорит о ужасающих цифрах, связанных с миграцией. Более 4 миллионов процентов а, управления сегодня находятся в миграции. Более 4 миллионов трудоспособного населения Украины. Это же более 10 процентов. Сегодня кто-то говорит о том, что 80 процентов, 80 процентов, думайте в это, студентов сегодня задумываются о том, чтобы продолжить свою жизнь за пределами нашей страны. Сегодня кто-то говорит о необходимости а, целостной и системной модернизации всей экономической модели. Сегодня кто-то говорит о том, что мешает привлекать инвестиции, что необходимо делать для того, чтобы модернизировать устаревшую уже систему и структуру производства. Сегодня у нас в стране имитация реформ. Под выборы очередные. Вы Я даже, так... знаете, как-то говорю, что у нас э, власть борется с коррупцией под интересным таким лозунгом. Искоренить, наверное, не получится, но очень хочется поучаствовать. Возьмите того, что сказали партии «Украина вперед» называют проектом лидерского типа. И все-таки, если говорить про идеологию, яка она есть? Какие основные партийные принципы? Когда вы говорите о партии «Украина вперед» как партия лидерского типа, то это тоже, знаете, такая игра слов. Потому что, безусловно, Наталья Юрьевна Королевская является лидером этой политической силы. Это яркий, харизматичный политик. Это политик нового поколения. Это политик нового мышления. Это политик, который стратегически мыслит и понимает, что сегодня необходим алгоритм поэтапных действий воссоздания и развития новой модели нашей страны. Поэтому я в этом словосочетании не вижу какого-то отрицательного подтекста. Другое дело, что предыдущие политические силы у нас называются партией вождистского типа. Так вот, между словом «вождь», «мессия» и «настоящий лидер» общественного мнения, как мне кажется, есть достаточно весомая и серьезная разница. Поэтому главное отличие нашей политической силы от очень многих проектов, которые именуют себя оппозиционными, состоит в следующем. Еще раз хочу подчеркнуть, на мой взгляд, это очень важный аспект. Сегодня создается не просто популистские обещания а раздать всем, так сказать, по красивой обертке, может быть даже с конфетой. Сегодня создается глобальная, стратегическая, экономическая программа развития Украины. Создается не кулуарно и подковерно, как это делают те, кто опять называют себя главными оппозиционерами страны. Это делается э, только в, э, в диалоге, в дискуссиях с общественными лидерами, которые, наверное, лучше многих политиков знают, что необходимо сегодня делать на местах, что происходит сегодня с региональной политикой, что с местным самоуправлением. Мы же сегодня живем с вами в эпоху неофеодализма с удельными князьями, да, в виде мэров, губернаторов, там, руководителей налоговых служб и так далее, и так далее. Поэтому эта программа сегодня рождается, рождается в дискуссиях рождается в, в, в совокупности с теми людьми, кто принимает в этом участие, и вот это будут, вот это будет истина, народная программа, народная экономическая реформа. Можете даже называть его экономическое чудо, потому что я убежден, что страна у нас богатая, богатая ресурсно, богатая на человеческие таланты, богатая просто на тех людей, кто а хочет, б способен и в может реализовать себя на благо государства. Когда народы, Ми тоді можемо говорити, де ви є, ви в центрі, ви зліва, ви справа. І Який ваш виборець? Хто ваш електорат? Можна сказати, вся Україна зрозуміло, але ну, є все-таки певна ніша. А ви знаєте, я взагалі а, от, не хотів би мислити категоріями електорат. Давайте это оставим а, нашим коллегам из социологических служб. Потому что вот а, заигрывание с электоратом, да, и вот эти все технологии по сбору электорального урожая, так иногда обычно говорят политики, да, вот, наверное, привели нас с вами и нашу с вами страну вот к той ситуации, в которой мы сегодня с вами находимся. А вот наши избиратели и наши сторонники, и люди, которые нам доверяют, сегодня живут и на Западе, и на востоке страны. Потому что сегодня всем стало уже очевидно очевидно, что раскол Украины ведет к уничтожению самого этого зачатка построения гражданского общества. И сегодня и во Львове, и в Донецке уже тоже понимают, что только единый украинский, единый украинский народ должен, наверное, уже на 21-м году своей независимости понять, а что такое единая национальная идея. Вот мы своей экономической новой программой и хотим показать, что вот это и может стать единой национальной идеей. То есть чтобы мы с вами не цифры ВВП слушали от чиновников, а чтобы вот эти цифры ВВП мог почувствовать каждый гражданин. Я вам знаете, что скажу? Вот интересную вещь, с вашего позволения. Я иногда, когда слушаю отчеты наших главных реформаторов в стране, вот когда они называют огромное количество показателей, цифр, ВВП, рост, там, сказать, благосостояние растет, вот честно вам скажу, мне иногда хочется спросить, господа, вы о какой стране сейчас говорили последние 5-10 минут? Ну, если об Украине, то это неправда. Если о какой-то другой стране, то поделитесь. Потому что у нас уникальная ситуация. В бедной, нищей стране самое богатое правительство. Ви задумайтесь об этом. Є когда, uh, когда uh, понимаете... коли, помічаєте? Uh, у нас два питання, пане Дмитро, да, дуже важливі. Пожалуйста. Uh, Все-таки хто буде стояти за спиною uh, лідера Наталії Королевської? Якщо ви критикуєте підходи у створенні списків, опозиції, влади, запропонуйте своє ноу-хау, як ви формуватимете свій список. І наскільки він буде відкритим і прозорим цей процес. Дуже коротко, буквально до хвилини. Він абсолютно буде відкритим. Вы эти процессы все будете наблюдать. Вы, это я говорю, и журналисты, и представители Средств массовой информации, и, главное, люди, живущие во всех городах. Это будет народный список. В нашем списке, в партийном, нашими кандидатами будут только те реальные лидеры общественного мнения, живущие в том или ином регионе, которые пользовались, сегодня пользуются, и я надеюсь будут пользоваться, реальной, а не эффективно нарисованной поддержкой своих избирателей. Не благодаря тем или иным лозунгам, а только благодаря своим А, конструктивным действиям, Б, четкой позиции и В, своему просто принципиальному человеческому убеждению в тех или иных... них Це список складається, лідер його складає. Ні Це, ну, я не знаю, на обговорення громадськості виносяться кандидатури, я не знаю, список з 500 імен. Чи кожен може подавати цього кандидата на ваш розгляд? Як це ну, Безусловно, я, ми ж і почали з вами розговор з того, що партія Україна вперед сьогодні, коли многие и там, я не знаю, десятки, сотни общественных организаций, у которых есть общественные лидеры. Да? Это те новые лица, которых, может быть, сегодня а, в Украине не знают. Да, потому что эти люди работают э, у себя в регионах, эти люди, люди не мелькают в средствах массовой информации на тех или иных политических ток-шоу. Так я и спрашиваю, вот мы и предлагаем запустить механизмы социального лифта, чтобы люди, жители Украины, услышали этих людей, увидели этих людей. И я думаю, что, Олесь, э, буквально в течение... Сегодня формируется эта команда, безусловно. Я думаю, что в ближайшие 2-3-4 недели э, вы будете знакомиться все с новыми и с новыми предложениями. Так, так, ми і ну, з приводу фінансування ну, дуже багато зовнішньої реклами Наталії Королевської і партії Україна вперед. Підрахували е спеціалісти в сфері реклами 2,5 мільйони гривень на місяць. Хто фінансує партію? Какие джерела финансования? Ну, я думаю, что э, ваш вопрос я очень коротко, да, но его тоже нужно разбить на, на две части. Первое, вот те, кто посчитали, наверное, знают ответ на этот вопрос, да, потому что у нас любят считать э, какие-то цифры. А э, вторая часть ответа тоже очень простая. Сегодня Наталья Королевская. Два года, подчеркиваю, два года находится в очень тесном контакте с огромным количеством людей, представителей среднего класса, того среднего класса, который уже уничтожает в нашей стране. Да, это, за, за нашей спиной не стоят крупные олигархические планы, но сегодня в числе наших сторонников сотни и сотни людей, которые еще пытаются заниматься предпринимательской деятельностью в нашей стране. Они верят лидеру, они верят в то, что мы делаем. И, безусловно, они помогают. И я не вижу в этом никакой кромовой поскольку до сих пор у нас же государство не финансирует ни партии, государство не, не финансирует открыто и прозрачно а политические предвыборные процессы. Поэтому те люди, которые являются нашими сторонниками, и огромное им спасибо за то, что они помогают, я думаю, что мы не разочаруем их, я думаю, что мы оправдаем доверие людей, и я уверен, что вот это социологическое чудо о котором вы начали наш сегодняшний разговор, это только начало достаточно серьезного и политического, и экономического пути партии Украина вперед. Дякую, это была программа про главные, Розмова про новых участников, парламентских перегонов. Побачимось на все доброе.